приехал такой автомобиль имени Газелька. Мазута, тикай туда. У него вот. Вот у него вот это вот. Вот это должно быть здесь. Это я уже отрезал. Вот это должно быть вот здесь. Так. Тут вот как-то так. Надо что-то сделать. Тут начинает уже отрываться. Свежая дырочка. Надо что-то придумать. Такого болтика у меня нету. Восьмерочки есть, десяточки нету. Мне же надо как-то прикрутить это дело. Беру болтик под шестигранник, срезаю ему грани, беру кусочек металла, ковыряю дырочку. Сейчас я приварю вот здесь вот. И вот туда запихуйну. И будет свеженький болтик. Вот как-то так. Сейчас обрежу и буду пихать. А теперь на место поставил. Здесь на место поставил. Поставил две заклепочки. Одну в старое место. Вторую поставил новую. Остальные заклепки. Здесь сколько смог подровнял. Надо будет тут еще постучать. Там оно совсем ай-яй. Вот. Здесь ворота были завалены в середину. Я их немножко вытащил. Здесь поставил эту хрень. Сейчас надо пообваривать все тут. Попробовать как-то усилить его чуть-чуть. Мало-мало. Посмотрю. Так, там позаваривал. Поставил полосу. Она как усилитель пошла на ту штучку, которая с дырочкой. И поставил косыночку. Еще не доварил ее. Вот эту вот косынку. Для того, чтобы доварил. Вот. Сейчас надо теперь подрихтовать вот эту филеночку. А тут чуть-чуть немножко доварить, потому что резал тогда тут надрез. На-на. Собака на-на. Что, кушать хочешь, да? Собака на-на. Так, подрихтовать вот эту, чтобы попробовать поставить вот эту херню. Сюда. Может быть, получится. Как-то так. Сейчас надо почистить. Вроде бы ровно почти. Здесь почти ровно, надо попочищать. Заклепки поклепать. Здесь я еще нашел такие железячки и поприваривал их. Я думаю, что лишним не будет. И с той стороны надо так же самое сделать. Там надо еще подтянуть чуть-чуть туда эту хрень.
полудоворот, почему ворота западают. Покажу. Я их вроде бы как выровнял. Выровнял. Они вровень выпирают. Но если их открываешь настежь, вот они упираются петлей. Вот они петлей. Она уперлась петля. И когда ворота доворачивают до конца, вот тут вот расстояние увеличивается вот в этом месте. Вот, и тогда ворота западают глубже. То есть тут петли неправильно приварены. Их надо смещать чуть-чуть влево. Вот так. Так что петли, ворота будут дальше западать. Сейчас они ровные. Товарищ водитель будет настежь открывать, оно будет западать внутрь.